Доброго дня Всім я привіт, Олена. я Іра. Олена. Насправді немає значення великого, хто ми за фахом, ми такі самі люди, як і ви, і ми маємо дуже цікавий і, на нашу думку, дуже корисний досвід, з яким би ми хотіли поділитися з вами сьогодні. В 2009 році ми з стали і мамою, і мамою проєкту під названням «Журнал за 24 часа. Суть его состоит в том, что совершенно незнакомые люди, будь то блогеры, журналисты или любые другие люди, которые хотели бы принять в нем участие, собирались вместе за тем, чтобы ровно за 24 часа, минуту в минуту, в секунду в секунду, с полного нуля сделать журнал. Когда проект начинался, у нас не было ничего. Ни каких-то заготовок, ни стиля, ни рубрикации, ни тем. Ничего, полностью ничего. То есть мы шли пустые. Мы хотели сделать что-то с полного нуля. Насправді був невідомий так само формат. Нам ми не знали насправді, що в результаті вийде, але пройшло 24 години. І оп, ми бачимо перед собою в інтернеті електронний журнал за 24 години. В Котором було 20 страніць, і люди могли вполне спокійно читати, ці матеріали були хорошо свьстами, вигляді як настоящий матеріали. Конечно, эти сутки нам дались страшной кровью, потому что как две мамы мы две недели очень жестко готовили все, что только можно было. То есть только моментов было очень много. И, конечно, за сутки тоже пришлось натерпеться очень много, то есть эмоций были все, от радости до слез. А когда мы сделали этот проект, мы выдохнули и попытались понять, что же происходило все это время. Власне, ми відпочили, думали, що вже все скінчилось. Аж тут баце, ми бачимо, що по всій Україні в абсолютно різних містах: в Запоріжжі, в Одесі, в Донецьку, стали створювати так само проекти за 24 години. Не тільки журнали, а й колекції, фільми, програмне забезпечення і так всі різні проекти за 24 години. Ми задумалися, що ж відбувається, що за тонку струну ми заділи, яку в яку сферу ми насправді потрапили цим проектом, цією ідеєю. Ми подумали ого! Мы то думали, что мы просто повеселились, что мы сделали а, какую-то необычную вещь, сделали и забыли и живем себе спокойно дальше жизнью. Но что-то происходит, то есть идея не успокаивается, и идет куда-то дальше, и все больше и больше людей хотят тоже попробовать это. Хотя мы вдвоем знаем, как это тяжело, когда ты две недели после проекта еще не можешь прийти в себя, когда ты чувствуешь, что ну, ты очень сильно отдал себя. Но почему-то люди хотят в это включаться. Що ж собственно произошло? Ми думали, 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 думали і ответ нашли. Сегодня Сьогодні ми вам вам його розкажемо. Бота скажіть, будь ласка, хто чи часто ви взагалі відчуваєте? Можливо, зовсім недавно, що щось іде не так, все пропало. Я нічого не можу. Щось не щось не йде. Чи є тут такі? Підніміть руки, тобто, коли якісь обрал щось. О, Прекрасно. Отвечений. Прекрасно. Сегодня мы вам расскажем, как с этим бороться. А если среди вас есть люди, у которых не стоит таких проблем, это тоже очень хорошо, потому что мы научим вас, как помогать тем первым людям или тем, кто попадет в такую ситуацию еще. Серед вас, впевнена, є тут піарники, журналісти, бізнесмени, маркетологи, менеджери, програмісти. Люди, які у своїй повсякденній роботі Планують складывают стратегии, расписывают планы на день, неделю, месяц. И эти планы, безусловно, есть не только в рабочем жизни. Возможно, вы замечали, что хочется стратегию построить не только на работе, но и в своей собственной жизни. Мы ищем стратегии карьерного продвижения, профессионального роста, личностного роста. Иногда даже семейные отношения хотим подстроить под какую-то стратегию. Но, к сожалению, в жизни так не бывает. Сколько бы мы ни планировали, на 100% все не удается. Потому что у жизни есть свои планы, и мы не можем проследить все. И вот в тот момент, когда что-то идет не так, как мы запланировали, естественно, приходит уныние. Кажется, что все пропало и свет потух. А почему это происходит на нашу думку? Мы уверены, что это происходит через то, что планирование и складывание стратегий перетворяется на, не на инструменты, кем они должны быть, а на самоцель. цель. Вопрос, что же с этим делать? Мы поняли для себя, что нужно разрывать шаблоны, нужно менять эту действительность и заглядывать в себя внутрь. Что мы увидим внутри? Как раз не те стратегии, не планы. Мы увидим обычного простого человека. Не функцию, не менеджера, не пиарщика, не бизнесмена, а просто человека. В чем-то ребенка, в чем-то взрослого. Ну, просто человека, который хочет жить здесь и сейчас, и жить ярко. Когда мы заглядываем внутрь себя, мы находим спонтанность. И вот эта спонтанность может спасти нас от цепи стратегий и планов, которые зажимают нас и не дают нам развиваться. А чем спонтанность отличается от планирования? Спонтанность оперирует тем опытом, который мы уже имели в прошлом. И если возникает какой-то острый момент, когда нам очень срочно нужно принять решение, спонтанность достает нам решение, яркую креативную карточку. Мы действуем не задумываясь, у нас внутри есть очень много опыта. А что делает планирование? Планирование сидит и думает, что происходит, что нас ждет за тем углом? Какая гадость нас поджидает? И как можно ее избежать? Какие профилактические меры принять? Закоптление с надмировным на нас деле, достаточно удивляет, потому что она закрывает от нас такую возможность проживания власного жития тут и сейчас. Что тут и сейчас? Да, и вот во время работы над журналом за 24 часа мы поняли, что когда много людей собрались вместе и им нужно за ограниченный период времени сделать что-то очень классное, то они все включаются в эту работу над здесь и сейчас. И концентрация этого желания настолько высока, что плохой результат просто не может получиться, потому что это прорыв. То есть мы как, как иголка какая-то, как печка, разрываем ровный лист планирования. И происходит что-то очень необычное, потому что эти усилия, они начинают вибрировать, и их подхватывают другие люди. Але як же до цього всього підійти, звичайно, буде багато перепон. От нас перше, перше, взагалі, що зустрічає нашу ідею, перша річ, яка почує нашу ідею, як не дивно, це страх. Це наші страхи. Це страхи, які будуть нам підшептувати. Піду відпустку, нічого не роби, поспи, ця ідея не варта того. Не піддавайтесь, просто не піддавайтеся. Когда ми вдвоєм розказували людям о тому, що ми хочемо зробити, очень много раз повторенный вопрос. А зачем вы это делаете? Зачем вам это нужно? Сколько денег вам добавят к зарплате? Или как изменится ваша карьера? Какую выгоду вы от этого получите? Мы немножко недоумевали, потому что наш подход был совсем другой. Мы не думали о том, зачем. Мы думали о том, для чего. И очень скоро оказалось, что мы не одни такие, что есть и другие люди, которые вот так по щелчку какого-то внутреннего спонтан внутренние спонтанные реакции решили сделать тоже что-то классное креативное, что-то вытащить из себя таких людей становилось все больше и больше и кто-то помогал нам в организации кто-то пришел просто участником а кто-то работал с нами даже удаленно людей становилось больше а нам с одной стороны становилось легче с другой стороны тяжелее потому что все это нужно было организовать но идея не зависла в воздухе оказалось что разорвать привычность хотят очень многие люди За що ми хочемо подякувати певно, всім учасникам, які колись брали з нами участь в цьому проєкті, і сказати, що якщо у вас є ідея, якщо вона у вас виникає, будь ласка, не відкладайте її на потік, приступайте до її виконання, тому що ідея ваша завжди варта. На самом деле це була доволі складна задача, тому що люди прийшли зі своїми ідеями, кожен хотів реалізувати свою. работаю свою идею, и нам нужно было всем вместе договориться. Что мы делали? За эти 24 часа мы выбрали первые полтора часа для того, чтобы провести брендшторминг, когда каждый человек мог рассказывать свою идею. И общим голосованием мы выбирали, на какую тему мы все-таки будем писать. Всем было немножко страшно, потому что мы просили людей обдумывать идеи, но не делиться информацией друг с другом. Большинство из них были незнакомы, поэтому сделать это все равно не могли. И вот за эти полтора часа мы придумали, что мы будем делать. Потом все включились и, что называется, побежали. У кого-то получилось, кто-то сошел с дистанции вообще, кто-то а, в какой-то момент сделал свою работу и расслабился. Но ну, нам, двоем, как организаторам, пришлось тянуть до самого конца. То есть до 10 часов утра мы делали все-все-все, что нужно было. В какой-то момент мы поняли, что мы занимаемся тяжелой работой, а у людей происходит что-то другое, нами не предвиденное. И мы заметили, что все это происходит в очень веселой, классной атмосфере. С многими людьми, которые участвовали в этом проекте, мы стали настоящими друзьями. А когда в 12 часов ночи начался какой-то шум, какой-то праздник, я поняла, что мы делаем не журнал за 24 часа, а мы празднуем Новый год. Настолько все классно, отлично, не хватает только фейерверка, наверное. І от именно эта атмосфера весілля дозволила нам избежать многих досадных ошибок обычной рутинной роботи. Хоча я хочу додати, що не варто плутати спонтанність з неорганізованістю, безалаберністю якоїсь з абсолютною імпровізацією. Насправді це досить відповідальна справа, бо за свою ідею потрібно відповідати, як батьки відповідають за маленьку дитину. Да, ребенка нужно кормить, его нужно поить, ему нужно давать свободное время для игр, и ему нужно давать время, чтобы он мог отдохнуть. Невозможно свою идею постоянно гнать, гнать, гнать вперед. И из этого ничего хорошего не выйдет. Просто и сама идея иссякнет, ну и вы не захотите дальше ее продолжать. це ну, было действительно складна проробна работа, но завдяки атмосфере игры, завдяки атмосфере цього фану, участникам удалось... Не боятися зробити помилки, ніхто не боявся помилитися, ніхто не боявся почути вранці, коли буде готовий продукт, якусь негативну чи іншу оцінку. Тому що це, це просто виключалося. Коли проїздо проєкт, життя йшла в двох ізмірівнях. Одно це те, що відбувалося у нас в нашій редакції. Кроме того, о том, что происходило у нас, мы писали в Твиттер и писали в живой журнал. Фейсбук тогда не был настолько популярен. И вот там в интернете тоже шла какая-то жизнь, люди обсуждали, что происходит, как эти люди успевают, ну и другие вещи насчет нас. И это была совершенно параллельная жизнь. И проект был интересен, за ним действительно следили, и мы даже не ожидали, что такое может быть. Это был совершенно новый и неожиданный для нас опыт. И, конечно, ошибиться здесь можно было, но что страшного, что можно сделать за 24 часа? Ведь невозможно сделать идеальную картинку за это время. Вполне можно просто выразить свою классную идею, ну а потом уже ее доточить. Стосовно идеи, идея, идея на самом не должна быть, и не обязательно должна быть какой-то Ідеальною суперідеєю чи надзвичайною, це повинна бути насамперед ваша ідея. Наступне, що ми хотіли, і останнє і найважливіше що, що ми хотіли підкреслити, це щирість, з якою ви мали би свою ідею розвивати. Проаналізував журнали і інші проекти за 24 години, часа, котре після нашого першого проекту. Ми побачили, що саме з них, це ті, які зроблені іскренні. которые люди захотели сделать на каком-то внутреннем желании, а не под спонсора, под заказную идею, там, ну, или что-то еще, что вы можете сами предположить. А именно эти журналы были самыми классными и необычными. Их хотелось листать, им хотелось возвращаться еще и еще. И поэтому мы хотели бы вам сказать, не ставьте свои идеи на конвейер, позволяйте каждый раз прислушиваться, что вам на этот раз скажет ваша спонтанность, потому что условия меняются, меняетесь вы, и вам есть на что реагировать, наверняка вам есть что рассказать другим людям. Не нужно становиться сутенером своей идеи. Даже если вам кажется, что она становится модной, трендовой, на ней можно заработать, не позволяйте себе делать такое, потому что и вам станет не так приятно, и та энергия позитива, и креатива, спонтанности, которая выходила из вас без мысли о корысти, она не принесет вам такой отдачи от Вселенной. Творить новые идеи, здравствуй. Иногда кажется, что сделать это невозможно, что все поля уже заняты. На самом деле это не так, в искусстве, ну, и в жизни, в творчестве есть достаточно много белых полей. Сегодня вы увидели работы художников из разных уголочков мира, которые а, сделаны в, одном, в одной программе, с которой вы сталкиваетесь каждый день, когда составляете свои планы, стратегии, другие документы. Все эти работы сделаны в обычном текстовом редакторе, эти картины нарисованы в орде. На первый взгляд это кажется невозможным, но тем не менее люди включились и сделали это. Наверняка вы можете найти и свои какие-то необычные э, пересечения между рутиной, обыденность, обыденностью и креативом. Вы можете это сделать, если захотите. Задушайте место для спонтанности у всем. Будьте художниками своей жизни. Спасибо.